Сегодня расскажу про IKEA контейнер «Стук». Размер 51 сантиметр на 20 и высотой 18 сантиметров. У него твердые стенки, твердое дно, твердая перегородка. И снаружи еще такое окошко для подписей. Для хранения вещей разных категорий, например, тут джинсы, а там шорты и юбки. Для малышей здесь памперсы, а тут, например, пеленочки. Разделить кепки одного ребенка от кепок другого ребенка. В одном отделении шапки, а в другом перчатки, или можно шапки и шарфы хранить. Для хранения игрушек на глубоких полках позволяет, во-первых, хранить две категории, разделить их и использовать всю глубину глубоких полок. Или, например, полотенца. Здесь полотенца для рук и лица, здесь ванные полотенца, опять же, можно хранить в глубоком шкафу.